Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сы и вся исполняй, сокровища благих и жизни подателю, прииди и вселися вны, и очистены от всякие скверны, и спаси блажа души наша. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше, святые посети и исцели немощи наше, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого бы ответа недоумеюще, сию те молитву, яко владыце грешней приносим, помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Господи, помилуй нас, на Тя бы уповахом, не прогневайся на нызело, ниже помяни беззаконий наших, но призри и ныне, яко благоутробен и избавенный от враг наших, Ты бы еси Бог наш, и мы люди Твои, все дела руку Твоею, и имя Твое призываем, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Милосердие, двери отверзи нам, благословенная Богородица, надеющаяся на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобой от бед, Ты бы еси спасение рода христианского». Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже вечный, Царю всякого создания, сподобиви мя даже в части и доспети, прости мне грехи, я же сотворих всей день делом, словом и помышлением, и очисти, Господи, скмиренную мою душу от всякие скверны плоти и духа, и дажд ми, Господи, в нощи сей сон прийти в мире, да восстав от смиренного ми ложа, благоугожду пресвятому имени Твоему во вся дни живота моего, и поперу борющие мя враги плотские и бесплотные, и избави мя, Господи, от помышлений суетных, оскверняющих мя и похоти лукавых, яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Вседержителю, Слово Отче, Сам совершенствуй Иисусе Христе, многого ради милосердия Твоего, никогда же отлучайся меня, раба Твоего, но всегда во мне почивай. Иисусе, добрый пастырь Твоих овец, не предашь меня крамоле змеинине, и желанию сатанину не остави меня, яко семя тливо мне есть. Ты, уба, Господи Божий поклоняемый, Царю святый Иисусе Христе, спящими сохрани мерцающим светом, Духом Твоим святым, им же осветилися Твоя ученики. Дашь, Господи, и мне, недостойному рабу Твоему, спасение Твое на ложе моем. Просвети ум мой светом разума, святаго Евангелия Твоего, душу любовью креста Твоего, сердце чистотою словесе Твоего, тело мое Твою страстью бесстрастную, мысль мою Твоим смирением сохрани и воздвигни меня во время подобное на Твое словословие, яко препрославленный си, с обезначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом во веки. Аминь. Господи, Царю Небесный, Утешителю души истины, умилосердися и помилуй мя грешного раба Твоего, и отпусти меня недостойному, и прости вся, и лико ти согреши гнесь, яко человек, паче же и не яко человек, но и горе скота, вольные мои грехи и невольные, ведомые и неведомые, я же от юности и от науки злы, я же суть от наглества и уныния, аще именем Твоим клякся, или похулих я помышлений моем, или кого укорих, или о клеветах, как гнева моим, или о печалях, или о чем прогневахся, или солгах, или безгодно спах, или нищ прииди ко мне и презрех его, или брата моего печалих, или свадих, или кого осудих,
или развеличахся, или разгордехся, или разгневахся, или стоящими на молитве, умой о лукавстве мира сего подвижися, или развращения по мыслях, или объедохся, или опихся, или без ума смеяхся, или лукавое по мыслях, или доброту чуждую видев, и то и уязвлен бы сердцем, или неподобное глаголах, или греху брата моего посмеяхся, моя же суть бесчисленное согрешение, или о молитве не родих, или ино, что содеях лукавое, не помню, табы вся и больше сих содеях, помилуй мя творчим и владыка, унылого и недостойного раба твоего, и остави мя, и отпусти, и прости мя, ко благо человеколюбец, да с миром лягу, усну и почию, блудный, грешный и окаянный аз, и поклонюся, и воспою, и прославлю пречестное имя Твое со Отцем и единородным Его Сыном, ныне и присно, и во веки. Аминь. Что Ти принесу, или что Ти воздам, великодаровитый, бессмертный Царю, щедрый и человеколюбче Господи, яко ленящееся мне Твое гождение, и ничто же благо сотворша, привелися наконец мимошедшего дне сего, обращение и спасение души моей строя, милостивым буди грешному и обнаженному всякого дела блага, восстави падшую мою душу, осквернившуюся в безмерных согрешениях, и отыми от меня весь помысл лукавый, видимого сего жития. Прости мое согрешение, едини безгрешне, я жити согреши в сей день, ведением и неведением, словом и делом и помышлением, и всеми моими чувствами, Ты сам покрывая, сохрани меня от всякого сопротивного обстояния, божественную Твою властью и неизреченным человеколюбием и силою. Очисти, Боже, очисти множество грехов моих, благоволи, Господи, избавите меня от сети лукавого и спаси страстную мою душу и осени меня светом лица Твоего, егда приидеша во славе, и неосужденно ныне сном уснуть и сотвори, и без мечтания, и не смущен помысл раба Твоего соблюди, и всю сатану дитя жени от меня, и просвети мя разумное очи сердечное, да не усну смерть, и посли мя ангела мирно, хранителя и наставника души и тела моему, да избавит мя от враг моих, да восстав содра моего, принесу Ти благодарственные мольбы. Ей, Господи, услыши мя грешного и убогого раба Твоего, изволением и совестью, даром и восставшу словесем Твоим поучитеся, и уныние бесовское далече от меня огнано будьте сотворить Твоими ангелы, да благословлю имя Твое святое, и прославлю, и славлю пречистую Богородицу Марию, юже далыси нам грешным заступление, и прими сию молящуюся заны, вембо, яко подражает Твое человеколюбие, и молящийся не пристает, то я заступлением, и честного креста знаменем, и всех святых Твоих ради, убогую душу мою соблюди, Иисусе Христе Боже наш, яко свят еси, и препрославлен во веки. Аминь. Господи Боже наш, еже согреших в одни сем словом, делом и помышлением, яко благо человека любит, спрости ми, мирен сон и безмятежен даруми, ангела Твоего хранителя посли, покрывающая и соблюдающими от всякого зла, яко Ты есть и хранитель душам и телесем нашим, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже наш, в Него же веровахом, и Его же имя, паче всякого имени призываем, дашь нам ко сну отходящим, ослабу души и телу, и соблюди нас от всякого мечтания и темной сласти кроме, устави стремление страстей, угаси рожение восстания телесного, дашь нам целомудренне пожить и дела и словесы, да добродетельное жительство восприемлюще, опетованных не отпадем благих Твоих, яко благословен си во веки. Аминь. Господи, не лиши меня небесных Твоих благ, Господи, избави меня вечных мук, Господи, умом ли или помышлением, словом или делом согреших, прости меня, Господи, избави меня всякого неведения, и забвения, и малодушия, и окамененного нечувствия, Господи, избави меня от всякого искушения, Господи, просвети мое сердце, еже помрачи лукавое похотение, Господи, аз яко человек согреших, Ты же яко Бог щедр, помилуй меня, видя немощь души моей я. Господи, посли благодать Твою в помощь мне, да прославлю имя Твое святое. Господи Иисусе Христе, напиши мя раба Твоего в книге животней и дар мне конец благи. Господи Боже мой, аще и ничто же благо сотворих пред Тобою,
но дажми по благодати Твоей положите начало благое. Господи, окропив сердце моим росу благодати Твоя, Господи, небесе и земли, помяни мя грешного раба Твоего, студного и нечистого во Царствии Твоем. Аминь. Господи, в покаянии прими мя, Господи, не остави меня, Господи, не веди меня в напасть, Господи, дашь мне мысль благу, Господи, дашь мне слезы и память смертную и умиление, Господи, дашь мне помыслы исповедания грехов моих, Господи, дашь мне смирение, целомудрие и послушание, Господи, дашь мне терпение, великодушие и кротость, Господи, всели в мя корень благих, страх Твой в сердце мое, Господи, сподоби мя, любите Тя от всей души моей помышления, и творите во всем волю Твою. Господи, покры мя от человек некоторых и бесов и страстей, и от всякие иные неподобные вещи. Господи, весь яко творишь, яко же Ты волишь, да будет воля Твоя и во мне грешним, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, ради честнейшей Матери Твоя и бесплодных Твоих ангел, пророка же и предтечи, и крестителя Твоего, Бог глаголих же апостол, светлых и допропобедных мученик, преподобных и богоносных отец, и все святых молитвами, избавим настоящего обстояния бесовского, ей, Господи мой, творче, не хотя смерти грешного, но як уже обратитесь и живы быть ему, дажди мне обращение каянному и недостойному, изми мя от уст пагубного змия, зияющего пожреть мя, и свести во ад живо, ей, Господи мое, утешение мое, иже меня ради окаянного, в тленную плоть оболкися, исторгни мя от окаянства, и утешение подашь души моей окаяний, всади в сердце мое творите Твое повеление, и оставите лукавое деяние, и получите блаженство Твое, на Тя, Бо Господи, уповах, спаси мя, к Тебе причисти Божией Матери, а за окаянный припадая молюся, весь и Царице, яко беспрестанью согрешаю, и прогневляю Сына Твоего и Бога моего, и многожды аще каюся, ложь пред Богом бретаюся, и каюся трепеща. Неужели Господь поразит мя, и по часе паки таежде творю? Ведущийся, владычица моя, госпоже Богородице, молю да помилующая да укрепиши, и благая творите да подаси ми, весь ибо владычица моя Богородице, яко отнюдь имам ненависти злая моя дела, и все мыслью люблю закон Бога моего, но не вем, госпоже Пречистая, откуда я же ненавижду, та и люблю, а благая приступаю, не попущая пречистая воле моей совершатися, не угодно бо есть, но да будет воля Сына Твоего и Бога моего, да мя спасет и вразумит, и подаст благодать Святого Духа, дабы их ас от цели пристал сквернодейство, и прочее пожил бы их повеление Сына Твоего. Ему же подобает всякая слава, честь и держава с обезначальным Его Отцем, и пресвятым и благим, и животворящим Его Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Благого Царя, Благая Мати, Пречистая и Благословенная Богородица Мария, милость Сына Твоего и Бога моего, излей на страстную мою душу, и Твоими молитвами настави меня на деяние благая, да прочее время живота моего без порока прийду, и Тобой рай да обрящу, Богородица Дева, единочистая и благословенная. Ангели Христов, хранители мой святы, и покровители души и тела моего, вся ми прости, елико согреших во днешний день, и от всякого лукавства противного ми врага избави мя, да ни в коем же гресе прогневуй Бога моего, но моли за мя грешного недостойного раба, якуда достойными покажешь благости и милости Всесвятой Троицы, и Матери Господа моего Иисуса Христа, и всех святых. Аминь. Взбранный воеводе победительная, яко избавшийся от злых, благодарственная восписуем Ти раби Твои, Богородице, но яко имущая державу непобедимую, от всяких нас бед свободи дозовем Ти, радуйся, невеста неневестная, преславная Преснодева, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою души наша. Все упование мое на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани меня под кровом Твоим. Богородица Дева, не презри меня грешного, требующая Твоей помощи и Твоего заступления, на Тя, Бо, упова душа моя и помилуй мя, упование мой Отец, прибежище мой Сын, покров мой Дух Святый, Троица Святая, слава Тебе. Владыка человеколюбче,
неужели мне одр сей гроб будет, или ища каянную мою душу просветиши днем, семи гроб предлежит, семи смерть предстоит. Суда Твоего, Господи, боюсь, и муки бесконечная, злое же творя не пристаю. Тебе, Господа Бога моего, всегда прогневляю, и пречистую Твою Матерь, и вся небесные силы, и святаго ангела-хранителя моего, вем, уба Господи, яко недостоин есть человеколюбия Твоего, но достоин есть всякого осуждения и муки, но, Господи, или хочу, или не хочу, спаси мя, ащего праведника спасеши, ничтоже велия, и аще чистого помилуеши, ничтоже дивно, достойни бы суть милости Твоя, но на мне грешнем удиви милость Твою, а сем яви человеколюбие Твое, да не одолеет моя злоба Твоей, не изглаголанной благости милосердию, яко же хочешь и устрой о мне вещь. Просвети очи мои, Христе Боже, да никогда уснув смерть, да никогда речет враг мой, укрепихся на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Заступник души моей я буди Боже, яко посреди хожду сетей многих, избави меня от них, и спаси меня блаже, яко человеколюбец, преславную Божию Матерь и святых ангел святейшую, немолчно воспоим сердцем и усты, Богородицу сию исповедующе, яко воистину, родшую нам Бога воплощенно и молящуюся непрестанно о душах наших, да воскреснет Бог и расточатся врази Его, и добежат от лица Его ненавидящие Его, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, так, куда погибнут беси от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знаменем и веселье глаголющих, радуйся, причестный и животворящий кресте Господень, прогоняя бесы силою на Тебя пропятого Господа нашего Иисуса Христа, в ад шедшего и поправшего силу дьяволю, и даровавшего нам Тебе крест учестный на прогнание всякого супостата, о причестный и животворящий кресте Господень, помогай мне со святою Госпожею Деву и Богородицею и со всеми святыми вовеки. Аминь. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешение наше, вольное и невольное, я же в слове и в деле, я же в ведении и неведении, я же во дни и в нощи, я же во уме и в помышлении, вся нам прости, яко благ и человеколюбец, ненавидящих и обидящих нас прости, Господи, человеколюбче, благотворящим благосотвори, братьям и сродникам нашим, дару яжека спасению прошения и жизнь вечную, в немощих сущая посети и исцеление даруй, я же в море управи, путешествующим спутешествуй, служащим и милующим нас грехов оставления даруй, заповедавших нам недостойным молитесь о них, помилуй повелиться Твоей милости, помяни, Господи, прежде усопшие отцы и братью нашу, и упокой их, и деже пресещает свет лица Твоего. Помяни, Господи, братья наших плененных, и избави от всякого обстояния, помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и дождем яжека спасению прошения и жизнь вечную. Помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных, и недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами Пречистая Владычица нашей Богородицы и Преснодева Марии и всех святых Твоих, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу, во святей Троице единому, славимому и поклоняемому Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, я же содейка вся дни живота моего, и на всякий час, и в настоящее время, и в пришедшие дни и ночи, делом, словом, помышлением, объедением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, леностью, прикословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, пшелоимством, ревнованием, завистью, гневом, пометозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствами, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи, душевными вкупе и телесными, имя же Тебе, Бога моего и Творца прогневах, и ближнего моего о неправдовах, о сих жалея, вина себе, Тебе, Богу моему представляю, и имея волю каятися, то, чью, Господи Боже мой, помози ми, со слезами смиренно молю Тя,
пришедшая же согрешение мое, милосердием Твоим простими и разреши от всех сих, я же из глаголов пред Тобою, яко благ и человеколюбец. Достойно есть такого истину, блажите Тебя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Словородшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, спаси мя грешного. Аминь. В руце Твои, Господи, Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой. Ты же мя благослови, Ты мя помилуй, и живот вечный даруй мне. Аминь.